Всем привет! Продолжаем с установкой генератора 12-вольтового на двигателе Юпитер 3. Все мы знаем, что он имеет электрооборудование 6 вольт. Вот продолжаем установку 12-вольтового генератора. Сейчас мы подкернем отверстие и просверлим отверстие для крепления генератора. Изготовил такой керн. Здесь 5 диаметр. Сейчас будем кернить. Третье отверстие. Двигатель чуть-чуть развернем, чтобы было видно, что керн. Можем даже его развернуть. Положить. Чтобы было виднее, что кернит нам. Потом приступим к сверловке отверстий. Нарезаем резьбу. Так. Берем дрель и сверлим отверстие. Так, вот дрель. Сейчас будем сверлить отверстие под резьбу. Пробовать. Возьмем маслицо, сейчас чуть-чуть помажем. Вот так, носик. Ну, с Богом. Получается вручную. Тут прерыватель мешает. Ладно. Снимаем генератор. Пробуем так.
все осуществилось. Сейчас будем пробовать. Так. Сначала проверяем, что у нас получилось тут. Да. И получилось совсем неплохо. Нормально. Так, снял я, чтобы генератор с ротором, чтобы было получше нарезать. Вот так вот. Маслица сейчас тут. Будем пробовать. Что у нас тут получается? Получается у нас тут. Вроде неплохо получается. Сейчас пока. Поровнее нарезаем, чтобы было
более-менее ровный, чтобы болты попали. Смотрим, что вот так примерно было, да? Согласен, что можно. Так, ну нарезал резьбу, сейчас откручиваем, там вытираем все. Это отвертку куда-то подевалась. Просто интересно, она могла надеться. Откручиваем вот это все дело, протираем там от стружки, чтобы ничего не было. Затянул, что сам не откручу. Еще более-менее нормально получилось. Если стружка попадет в ротор статором, будет печаль. Ставим на место, как оно было. Вот так. Закручиваем винты и смотрим, что у нас получилось здесь. Чтоб ничего не открутилось, затягивать нужно хорошо. Вот так вот. Так, а где ж наша шпонка? Да, в этом хаосе тут сложно что-то найти. Ставим шпонку на место. Закручиваем.
Смотрим, что у нас здесь вышло. Получилось весьма неплохо, я думаю. Длиннее винтики. Берем. Весьма неплохо вышло. Все попадает в отверстие, заворачивается. Ну-ка. О. Что тут у нас? Проверяем, что получилось у нас. Так, у нас здесь 10 миллиметров. Здесь у нас ржавый штангель, не видно ни хрена. На 4 десятки больше. А низ? Что у нас внизу? Внизу на 6 десяток больше. Сейчас посмотрим, цепляет у нас тут или не цепляет. Ну-ка. Да вроде ничего нигде не цепляет. Как бы все нормально.
Ну, в общем, как-то вот так это выглядит. Делал как я. Сбил вот это кольцо с генератора. Вытащил планшайбу. Ну, правда, там в интернете размер немного неверный по планшайбе. Пришлось немного переделать. Ну, а в общем, вот, все установлено. Осталось щетки, подсоединить проводку. Генератор готов. Как-то вот так. Так, ну, зажигание я собрал, генератор. Установил его, вот. Сейчас покажу. Кручу. 12 вольт. Юпитер 3. Цилиндр это так я предварительно накинул. Поршеньки воткнул по одному кольцу, чтобы зажигание выставить. Они будут сниматься еще. Будут новые поршня или эти поршня установлены, которые сейчас стоят. Предварительно накинул я, чтобы зажигание. Вот как это выглядит. Такой у меня бардак здесь на верстаке. Ключи, шарошка в дрели. Ну, вот так это вот все выглядит. Я подключил здесь провода. Зажигание отрегулировал, как я сказал. Тут нету щеток у меня. Надо щетки с классики купить, подточить их и сюда поставить. Все здесь крутится, вращается, ничего не заедает, не цепляет. Все тихо. Искра есть. Покажу сейчас. Ну, чтобы мне показать, надо две руки подсоединить. Сейчас я на штативчик поставлю. И все покажу вам. И все покажу сейчас. Так, это плюсовой у нас. Провод. Проводов куча, блин, запутаешься здесь. Двигатель развернем, чтобы было все видно. Катушки надо положить так, чтобы не замкнуло все. Блять, падает все. Сука, ладно. Даже вот так будет видно.
Сейчас посмотрим, что здесь будет видно у нас. Подниму повыше, сейчас вот так сделаю. Ну, я думаю, будет все видно. Свет выключу. И смотрим. Думаю, вот так будет виднее. Вот такая вот искра, если видно. Все работает. Был 6, стал 12 вольтовый. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Кому понравилось, ставьте лайки, дизлайки. Подписывайтесь, если кому интересно. Кому нужно, чертеж могу скинуть или приложить к видео, если кого заинтересует. Множество в интернете чертежей по поводу установки 12-вольтовых генераторах, но что-то он там не совпадает немножко по размеру. Мне пришлось переделывать это все. Все, пока. До новых встреч.